Мужчина по вечерам обычно занимался тем, что искал металлолом, чтобы после его сдать. Такой у него был заработок. Когда он уходил на свою работу, то оставлял своих собак сторожить то, что смог уже раздобыть, и они верно охраняли добро за кусок хлеба. После того, как нагрянули морозы, стены в гараже начали покрываться льдом. Порой мужчина разводил прямо внутри костер, а когда он гас, песики сразу же ложились возле бомжа и пытались его согреть. В очередной раз выпив прилично спиртного, он забыл затушить костер и лег спать. Собаки разбудили своего нерадивого хозяина, тем самым спасли его жизнь. Но тот просто сразу же стал убегать и прыгнул в первый автобус, за которым Сеня и его мама гнались, пока не выбились из сил. Но хозяину было не до них, ведь кроме гаража, сгорела дорогая машина, стоящая в соседнем гараже. Через сутки собаки вернулись в гараж одни и продолжали ждать бомжа на том, что осталось от гаража. Что злило соседей, которые решили отыграться за выходку хозяина на его животных. Когда местные поняли, что бомж уже не вернется, они стали по ночам забираться в гараж, чтобы стащить металлом, который достался собакам в наследство от их прежнего хозяина. Однако смелые собачки всячески старались не дать непрошенным гостям завладеть металлом. За это они и пострадали. В первую очередь досталось Сене и так сильно, что он еле приполз к подъезду, в котором жила Валентина Петровна, подкармливающая собачек, оставшихся сиротами. По профессии пожилая женщина была медиком и, видя состояние Сенечки, сразу же отвезла его в ветеринарную клинику, услуги которой и оплатила. Однако вместо того, чтобы оказать помощь, доктора чуть окончательно не сгубили песика. У Сени осталось всего одно ушко, и он полностью стал глухим. Понимая, что малыша нужно спасать, мы отправили его лечиться в столицу, где самые лучшие ветеринары. Они спасли Сене не только жизнь, но и сделали маленькое ушко. Но я все не мог перестать думать о маме песика. Валентина Петровна рассказала, что бедняжка еле выживает все там же на остатках гаража в морозы. Она продолжает охранять металлом, что вызывает много негатива у местных. Было ясно, что она тоже может сильно пострадать от их злости. Мы приняли решение, что заберем преданную собаку в любом случае. Когда мы приехали на место, то ахнули. На эту картину было очень трудно смотреть. Маленькая собачонка с печальными глазами сидела среди горы хлама, а стены вокруг нее были покрыты сажей. На полу лежал грязный матрас, на котором раньше спал бомж. Назвал собачку он Жулей. Когда она услышала свое имя, то сразу же пошла нам навстречу. Собачка поняла, что мы пришли ее спасать, а не издеваться. После того, как сделали последние кадры, мы посадили ее в машину и отвезли как можно дальше от этого ужасного места. Уже спустя 2 дня Жуля встретилась со своим сыном в столице. Теперь они вдвоем в там, и их опекает куратор.